Поехали. Дорогая Фаина Борисовна, здравствуйте, с вами снова Сергей Тройнин. И я сегодня буду рассказывать вам об очень интересной теме. Кстати, позади меня находится памятник нашим кожевенникам, которые в 905 году устроили здесь стачку. Но эта тема отдельная. А сегодня будем говорить о сарапульских сапогах. Итак, Фаина Борисовна, каково было мое удивление, когда я узнал о том, что как раз вот в 1830-х годах, вот в тот период, было очень такой большой расцвет кожевенного производства в России. И сапоги наши славились по всей стране. Петр I, но это уже 1700 года, еще ранее, он ходил в сапогах, сделанными нашими умельцами, нашими обувщиками. Они издавали определенный скрип, потому что сапоги шились специально по такой технологии из цельного куска кожи, что очень важно. И они скрипели при каждом шаге, и это придавало важность при ходьбе. Петр I был счастливым обладателем. Мало того, Николай II ходил в наших сапогах. Председатель Временного правительства Керенский ходил в наших сапогах и скрипел по Кремлю. И еще чета известного композитора Чайковского Петра Ильича, вся семья ходила в сапогах, сшитых в Сарапуле. Фаина Борисовна, очень я горжусь вот этим обстоятельством, тем, что наши обувщики вообще в свое время обували вообще весь мир. Многие знают Сарапульскую обувную фабрику, и сейчас, в современное время, на фабрике шьется обувь, которую знают тоже во всем мире. Экспорт нашей обуви распространяется вообще на всю планету. Но скрип мне очень важно отметить. Скрип сапога могли достигнуть только наши мастера. И из поколения в поколение мастерство, искусство кожевенного дела передавалось вот в те времена. Да, был небольшой упадок в 90-х, но сейчас это все позади, сейчас рассвет, сейчас все замечательно. И даже я успел быть рабочим этой обувной фабрики после 9 класса и, по-моему, шил детали для кроссовок. Вот. Даже получил небольшую травму, снимал колодку, и у меня вот слез вместе с колодкой мой ноготь. Ну, все обошло, все хорошо, все замечательно. Поэтому скрип сапогов Сарапульской обувной фабрики известен еще с далеких времен. Дорогая Фаина Борисовна, я желаю вам всего самого лучшего, всего самого доброго и позитивного. В наше время есть место добру, есть место позитиву. Все у нас замечательно. Вам солнечных, теплых дней.